Приветствую, друзья! С вами Олег. Давайте порассуждаем. Чихают все. Люди, кошки, собаки, хомячки. Я не чихала. Нет, ты чихнула, сова. Прости, пожалуйста, пух, но я не чихала. Но чих чиху рознь. Одно дело, когда кошка чихает один раз в день от пыли или соринки в носу, а другое дело, когда котик чихает часто и болезненно выглядит при этом. Хотите узнать, что делать? Смотрите этот ролик до конца, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, присоединяйтесь. Для того, чтобы понять, как помочь нашему питомцу, нужно определить, из-за чего же он чихает. Как варианты. Аллергия. Самая частая из причин – это аллергическая реакция на тот или иной раздражитель. Аллергию может вызвать ароматизаторы воздуха, пыль, табачный дым, цветы, пища, лекарства. Кроме того, у кошки наблюдаются течения из глаз, носа и зуд, припухлости и покраснение мочки носа, возможно, даже отек глотки. Помочь кошке может быть устранение причины, вызвавшей аллергическую реакцию, диета и антигистаминный препарат. Инфекционные заболевания. Такие недуги, как ринотрахеит, хламидиоз, бардотелез, часто сопровождаются интенсивным чиханием, а бывает с кровью. Сопутствующие симптомы – кашель, температура, потеря аппетита, воспаление конъюнктивы глаз, тошнота или диарея, общая слабость. Заметив такие признаки, нужно срочно обратиться к ветеринару, который проведет исследование и назначит антибиотики или какие-либо другие препараты и противовоспалительные средства. Инородное тело. Кошки любопытны и могут залезть своим носом куда угодно. Чрезмерное чихание может означать, что в нос кошки попала соринка, камешек, веточка, бусинка или насекомое. Часто чиханию сопутствует сиплое дыхание, гнойные выделения из носа и беспокойство. Кот усиленно трет лапой нос. Доставать бусинку из носа кота самостоятельно просто небезопасно. Можно затолкнуть предмет еще глубже, что приведет к попаданию его в дыхательные пути. Достать инородное тело может только специалист с помощью эндоскопа. Полипы. Когда на слизистой носа кошки есть полипы, то естественно, что кошка будет чихать и сопеть, а из носа течет прозрачная густая слизь. Поможет только оперативное вмешательство. Астма. При этом серьезном заболевании кошка не только чихает, но и кашляет. Дыхание хриплое, бледные слизистые покровы во рту, а кошка словно хватает воздух. Своевременное лечение и применение ингаляторов облегчит состояние питомца. Наша любимая тема – паразиты. При заражении кошки легочными глистами она начинает чихать, а ее глаза слезятся. Животное худеет, его тошнит. Противоглистная терапия и усиленное питание и исправит ситуацию. Будьте внимательны к своим питомцам. Наблюдайте за ними. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, присоединяйтесь. До новых встреч! Будь здоров.